Делаю объявление для всех новеньких. Просто 50 человек появилось. Кто желает помочь диванным войскам? Объявитесь, пожалуйста. Я желаю помочь. А помочь в чем? Финансовый вопрос по поводу перечисления финансов каждый отчет, ну, каждая грина будет отчитана по чекам, если кому-то будет интересно, придет, посмотрит, как бы по этому поводу без проблем. Все деньги идут на бензин, грубо говоря, на топливо и на лечение раненых там и на все остальное. Как бы в основном сейчас наша задача это на топливо, потому что мы патрулируем город, пытаемся убрать мародерство с нашего города и преступников. А куда деньги перечислять? Так а что, уже какой-то отряд сформировался? Если кому-то интересно, я могу продиктовать реквизиты, куда можно перечислять деньги. И Ну, как бы будете перечисляться а там, отчеты будут у любого модератора, как бы это не проблема. Давайте, ребята, реквизиты записываем. Лично тебе или еще кому-то надо? Потому что если лично тебе, я в личку расскажу. Если кому-то еще надо, скажите сразу. Мне надо. Но... Я вообще в России нахожусь, скинь тоже мне. Скинул. Тимо. Да, да ладно, я не Альфонс, никогда им не был. И не буду. Поверьте. На трех работах работаю. Ну это черт же ВКонтакте есть, да? Что там? Все готовы, которые хотят помочь? Нет? Ну, давайте потихонечку писать. В кавычках. Дочерний банк Сбербанка России. В кавычках, с одной и с другой стороны. Если что-то кому-то непонятно, переспрашивайте. Еще раз повторяю. В кавычках. Дочерний банк Сбербанка России. Теперь пишем реквизиты. МФО 3, 2, 0, 6, 2, 7. Еще раз повторяю. МФО 3, 2, 0, 6, 2, 7. Если кому-то непонятно, переспросите. Поехали дальше. Банк получателя. ПАТ. Все буквы большие. ПАТ. В кавычках. Сбербанк России. Кавычки закрываются. Повторяю. Банк получателя. ПАТ. С большой буквы. В кавычках. Сбербанк России. Кавычки закрываются. Я так понял, всем все понятно. Поехали дальше. Счет.

Три, 0 три, 0 ноль, семь, пять. кому непонятно, переспросите. Всем привет. Я так понимаю, всем понятно. Теперь ЕДРПУ. ЕДРПОУ. Это большими буквами. После этого будут идти цифры. Это как бы... Как, типа как счет. Я не знаю, что это за хрень. Ну и повторяю по буквам Е, Д, Р, П, О, У. Теперь пишем цифры. 3, 9, 1, 5, 9, 3, 3, 6. Повторяю, Е, Д, Р, П, О, У, все большими буквами, 3, 9, 1, 5, 9, 3, 3, 6. Если кому-то непонятно, переспросите. Я так понимаю, всем понятно? Интересная закономерность. Когда начинаешь прочитывать номер счета, на канале сразу на два человека становится меньше. У нас очень интересный народ какой-то. Да не обещай внимания. Ну давайте дальше. Получатель. Благотворительная организация. Кавычки открываются. Благотворительный фонд. Святого. Александра Невского. Кавычки закрываются. Повторяю еще раз. Получатель. Благотворительная организация. Кавычки открываются. Благотворительный фонд Святого Александра Невского. Кавычки закрываются. Если есть какие-то вопросы, задавайте сразу, потому что потом могут перебивать всякие. Какая обстановка или еще какая-нибудь хрень. Алло, а что это за фонд, ребят? Фонд помощи Благотворительный фонд помощи городу Мариуполя э, в плане, сейчас как бы это тебе объяснить, топливный фонд, грубо говоря, фонд на лечение раненых после 9 мая, ну, как бы на все наши цели, как бы, еще раз говорю, все деньги использованные будут с этого фонда. Чеки будут предоставлены по каждой копейке. Деньги никуда никто как бы на свои нужды никто тратить не будет. Мы как бы этим никогда не занимались, всегда за свои деньги занимались. Ну, просто сейчас реально. Ну, уже тяжело. Мы уже целый месяц за свои деньги все это делаем. Ну, реально, тяжело сейчас уже. Повторите счет, пожалуйста. Последние цифры не дослышал. Какие цифры? По поводу счета ЕДРПУ или по поводу какие цифры? После сбербанка России номер счета 260040. Дальше не услышал, выпал звук. Повторяю 260040130300. 7-5. Еще раз, это счет, я повторяю. 2-6, 0-0, 4-0, 1-3, 0-3, 0-0, 7-5. Сегодня будет в городе. Кто там сильно умный, блядь, помолчите, пожалуйста, минуту. Что тяжело помолчать, или что? А ты мне что, что то хочешь сказать, или что? Ты кай другим ру. А в вначале Банк России. Первое Дочерний банк, Сбербанк России. Кто там сильно умный? А ну добавься в личку, давай поговорим, если ты сильно умный. Ты понял? А что ты, сукун, в личку говори, добавься, поговори со мной. Что ты сильно бордый или что? Тебе что, тут твои знакомства или что, в личку. А что ты сильно умный или что? Я вот что-то не могу понять. Прекращаю ретивы. Давайте теперь немного по теме. Может все таки как-то в центре собраться, скинуться это все деньги и... Просто раз и отослать. Кому-то так будет удобно. Слышь, ты, Додик, ты что-то против меня имеешь? Если ты имеешь, сука, вводи в личку и со мной поговори. Или что такое, я не понял. Классный модератор, матом прёт, блин. Да при чем тут модераторы? Нахер мне всякие вот эти дрочманы. Хоть и модератор, но все-таки чуть-чуть фильтруй, а? Дети рядом. Борис, как-то у одного модератора больше всегда матов, это у тебя. И твои личные никого не волнуют. Держи при себе эмоции. Извини, что наступил. Просто нафига меня выводят. И сейчас молчат сидят. Слышишь? Просто если есть у кого-то ко мне личные претензии, пусть зайдут ко мне в личку и поговорят со мной. А не надо рассказывать, ну что ты, на свидании. Я поговорю с ним в личке, на свидании или нет. Да не обращай внимания на оленя, они специально пытаются вывести. Тимоха, у тебя звезда, не нервничай, в своем праве забанить, что ты это самое? Так я не хочу банить, пусть он выйдет со мной как мужик, если он выставил здесь, меня на позор. Пусть выйдет со мной побазарит в личке, если он такой сильно умный. Я не хочу банить просто так. Борец, не нервничай, все нормально. Ох, они могут выйти только в пикером и то с автоматами. Народ что-нибудь слышит? Слышит.